сирочек собак, повелительно крикни, патетичная тварь, кто присядет, кто ляжет, телефон поднесет, даже ножик и вилку, не боится он вещи оставить на пляже, стережет равноренно, твой коровник, столько раз обнаружив презренных воров, все считает своим, и с хозяином кров, даже полен он пьян, или вовсе здоров. А собаке рассказы, стихи и кино, только верности в этой зубастой подлоге, а за ласку не раз получит. Отойди, отойди оттуда. Отойди, говорю, отойди. Загоришься. Все, все, отойди оттуда. Степа, отойди. Себе примеряю, охранять расстояние от еретиков, занимать оборону от ближнего храма, хозяин укажет, не стать нам приколами. Христа на расстояние верные слуги, на них ополчается лето и день. Господь не покинет, он нежно нас любит, а чем же воздали за ласку взамен. Наш город целый мир под Христовой опекой, где на небе я до поры сторожам, с избытком в нем жизнь, а не капли в пипетке, не стоит хвататься за жизнь и дрожать. Меня дрессирует Господь постоянно, требует с успехом сосуд из сосуда. Мой нюх полноценный, когда я не пьяный, за промахи рушит худое и судит. Быцом у Иисуса нет лучшей награды, волков отгонять от Христовой отары. Всегда ощущая, хозяин мой рядом, неважно, ты юный, больной или старый. Христа достояние, верные слуги, на них ополчается лето и змей. Господь не покинет, он нежно нас любит, а чем же воздали за ласку взамен? Дрессировщик собак, повелительно крикнул, дрессировщик собак, повелительно. Ветра галит волосы морщины, теплый ветер вызывает на простор. Церковь Божия гора среди пучины, в отдаленном этом месте хорошо, хорошо. Воздух чистый оглашает дымитей. Наш костер горит, как с углями горшок. Звезды искрами рассыпались на вниз. Наш костер горит, как с углями горшок. Звезды искрами рассыпались на вниз. Второй урок. Сын готовится к свою неделю, песнопение о Христе его любви. Как его окружности костра мы чинно сели, пусть помогут и ночные соловьи.
отдаленном этом месте хорошо, хорошо. Воздух чистый оглашает пение птиц. Наш костер горит, как суглями хорошо. Звезды искрами рассыпались вниз. Из костра огонь хватает. Тебе надо уходить, аккуратно все вокруг проверить. Где я, ты с ним еще не завязал. Пойдет палка. Смотрите, как я тебя. В отдаленном этом месте хорошо. Хорошо. Воздух чистый оглашает ныне дни. Полник первого дома у костра. Ела хворост добавляет, чтоб не хорошо. Чуть поодаль света нетра рядом страх. От двери от года праздник так опасно. Наш костер здесь поедающий огонь. Огонь! Исцеляет от грехов и зажигает. Я крестовая кадильница водой. Добрым делом и врагов приобретает. Мы не слышим слов недобрых благодать. У костра сидел Христос с учениками. Он не рыбу, а картошку может дать. Хлеб и соль монахов стали, но не камень. Пастухи сидели так же у огня. Размышляли о гиене и о бане. Верю я, Господь, ты умер за меня. И хранишь меня из времени и сзади. Наш Господь есть поедающий огонь. Огонь! Исцеляет от грехов и зажигает. Для Христа моя хранительница огонь. Добрым делом и врагов приобретает. В отдаленном этом месте хорошо. Хорошо! Воздух чистый оглашает синий вниз. Наш костер горит, как суглями горшок. Звезды искрами рассыпались вниз. Наш костер горит, как суглями горшок. Звезды искрами рассыпались. Место! Хватит баловаться! Ну что ты? Ты так шею себе свернешь, аккуратно. Ну, чудеса твои велики, и любовь твоя сильна. О, ты велик, прекрасен и велик, и другого нет, как ты. Тихо, тихо, место, место. Все, у меня голова закружилась. Клево. Мокрые руки. Буду петь тебе я. Вечно. За твою любовь и милость, что ты даришь нам с небес, буду петь тебе я. Вечно, вечно. За твою любовь и милость, что ты даришь нам с небес. О, ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты. И
и другого нет, как ты, вот ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты. Ты один достоин всей хвалы. Мы возносим к небу руки, тебе радуемся мы. Ты один достоин всей хвалы. Всей хвалы. Мы возносим к небу руки, тебе радуемся мы. О, ты велик, ты прекрасен, ты велик. Другого нет, как ты, и другого нет, как ты. О, все, я упал. Извините. Пробью, да? Нет, не пробью. Ой, все, у меня голова кружится. Сейчас привет. Рожденная будет великой судьбой, а вас встречает последнее время. Зовет на последний решительный бой. Вас дружно встречает последнее время. Зовет на последний решительный бой. Герою стальною полки воевы. И вери вперед, на мою грудную брать. Сам гнидишь теснее, ряды молодые. В решительной битве никто не отстанет. Замкните ж теснее ряды молодые. В решительной битве никто не отстанет. Убейте победу, священное пламя. Пусть ярче горит над руинами зла. Вперед, христианское знамя, любви бескорыстной, Христова добра. Несите вперед, христианское знамя, любви бескорыстной, Христова добра. Сегодня сердца молодые пусть будут биение огнем на груди у креста. А завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста. А завтра, быть может, кого и поднимут зеленой. Так, Маша, выброси из рук. Маша, выброси из рук все. Усталым борцам не страшитесь креста. Растите, цветите, плоды приносите. Прекрасное в мире наследие креста. Растите, цветите, плоды приносите, прекрасные в мире наследие Христа.
все, заканчиваем, помолимся. Ну, мальчики сюда левее, мужчины, а девочки так, женщины правее. А, наоборот. То есть наоборот, да. Все перепутал. Кепки снимите, ребят, Тарасик. Куда лезешь, Боже, будь милостив ко мне грешному, сотворивший меня, Господи, помилуй меня, без числа я согрешил. Прости меня грешного, помилуй, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, по молитвам Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Поем. Царю Небесный, Утешителю души истинный, и же везде Сын, и вся исполняя сокровище благих, и жизни подателю, приди вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси, Боже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши. Святые, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть Царство и сила и слава во веки. Аминь. Да воскреснет Бог, и да рассеются враги Его, да бежат от лица Его все ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, атака, да погибнут бесы от лица любящих Бога, и знаменующихся крестным знаменем веселье глаголющих. Радуйся, причестные же, отворящий крест Господень, прогоняя бесы силы на Тебе распятого Господа нашего Иисуса Христа, отшедшего и поправшего силу дьявола, даровавшего нам крест учестный на прогнание всякого супостата. О, причестные же, отворящий крест Господень, помогай мне со Пресвятой Госпожой Девой Богородицей со всеми святыми во веки. Аминь. Огради нас, Господи, силою честнагой же, отворящего Твоего Христа, сохрани нас от всякого зла. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоих, страждущих, болящих, гонимых за веру, томящихся в узах, в темницах за Слово Твое, милующих, питающих нас, подающих нам милостыню, всех православных христиан. Посети милостью Твоей, Тебе за все хвала, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Сохрани нас, Господи, в ночи от воров, от нечистой силы, от несчастного случая, от пожара, от всякого рода зла, душам нашим полезное сотвори. Достойно есть такого истину, блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, по молитвам Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже милостив, будь ко мне грешному, сотворивший меня, Господи, помилуй меня, без числа я согрешил, прости меня грешного, помилуй, благослови. С миром Божиим расходимся. Я, Володя, сейчас за телескопом пойду. Да будь быстрее, а то я хочу просто на вас поговорить. А я три палки. У тебя, кажется, три собаки. Три собаки, откроешь. А ты че, ты верный. Верный пес, верный. Хранянь. Забывайте одежду. Замороженную с собой.
в Италии? Трюка предлагает забирать, говорит, с тобой в Италию, он тебя полюбил. Дорого, там салаты заказывают. Что-то потеряли? Да. Началось. Главное, чтобы совесть не потеряли. Ладно, слава Богу, это все. Аллилуйя.